Привет, дорогие друзья! 100 Веста, Санкт-Петербург, наш сервисный центр на Химиков, дом 2. С нами сегодня наш мастер-приемщик Денис. В двух словах расскажет нам о том, что случилось с Ладой Вестой с мотором 1.6. 1.6. Да, пока мы не знаем, что случилось, мы решили попутно проверить состояние катализатора. На машине 80 тысяч пробега. Вот начал осыпаться как раз пустые соты. А случилось следующее. Автомобиль с утра хозяин решил завести. Ну, как это обычно бывает с утра. Но что там случилось у него по факту? Он завел, и она... Она не завелась, она только начала схватывать и заглохла. И заглохла. И с какими-то странными звуками клиент не стал дальше его крутить. Вызвал эвакуатор, приехал к нам. Мы думали обрыв ремня, но ремень оказался на месте, целый, зубчики тоже в порядке. Вот, он, кстати, лежит. Попала компрессия во всех цветах. Вот, ремень, он целый, не порванный, зубчики не оторвавшиеся. В итоге начали вскрывать голову, смотреть, целы ли распредвала. Распредвала оказались целые. Стали замерять компрессию. Компрессии нету ни в одном цилиндре, поднимает до 3 атмосфер, только двигатель останавливается и компрессия пропадает. То есть что-то где-то есть какая-то утечка. Что пока что неизвестно. Итак, сегодня у нас в работе Лада Веста S-Cross 1.8, 145 тысяч пробега. Сейчас будем скидывать бампер, судя по всему, забитый радиатор. Ну, вот как раз таки посмотрим, как это все может выглядеть. Продолжает разбирать Сергей мотор, но и на данный момент у нас как такового решения нету. Гипотезы были разные, кто-то предлагал и масло погуще залить, но это все, собственно, проблему не решает. Ну и так, здесь все равно сейчас предстоит переклейка, раз уж все разобрали. А мотор чистый, да, все чисто, все хорошо. Ну, Алексей уже демонтировал бампер, снимает усилитель. Ну, вот здесь мы уже сразу видим характерное пятно. Подразумевает, что второй-то там, конечно, вообще... Да. Да. Уже сверху было видно. Это, кстати, друзья, распространенная ошибка. Вы можете визуально видеть первый радиатор и думать, что, ну, раз он типа чистый, то не в этом проблема. Нет, тут вся проблема вот дальше. Сейчас Алексей снимет, и вы все поймете сами. А что у него было по симптомам? Что он приехал? Греется машина. Греется, вот. А если включить кондиционер, то она вообще уходит прям в красную зону в перегрев. Даже Сразу так? же. Понял. Ну, да, вот я уже вижу. Вы так просто, причем на автомойке, если вы даже сами там будете лупать... Причина перегрева? Оу. Если, в общем, вы сами будете пытаться это все сделать на самомойке, у вас ничего не получится, друзья. Да. Вообще не. Это все промывается либо специальными составами, в общем, все по. А мы что будем делать? Просто меняем или что? Мы же Сейчас меняем. попробуем это все очистить, не получится, меняем радиатор. То есть там, может быть, уже все убито так, что и... Оно да. может застрять уже в сотах, заксоваться там, и это оттуда не вытащить. А соты здесь, обратите внимание, если здесь еще соты какие-то имеют, ну, размер, то здесь они вообще мелкие-мелкие. То есть из них что-либо выбить невозможно. То есть, если через радиатор кондиционера, через эти соты грязь хоть как-то пролетает, вот тут видно Ну, пятно, потому что основной он забит, и воздуху уже, ну, грязи некуда деваться. И она начала уже скапливаться на радиаторе кондиционера. Это первый признак того, что у вас забит основной, это начинает скапливаться на первом радиаторе тоже грязь. Это как в песне «Ты в ритме танца, тебе некуда деваться». Да, То же самое. да. Ну, окей. В принципе, все так и есть. Да. Сказал сейчас наш мастер-приемщик Денис, боится хозяин запускать мотор, потому что какой-то звук. Поэтому машина сюда пришла на эвакуаторе. Так, ну и Алексей продул как мог. Сейчас
Запустил мотор. Теперь радиатор хотя бы просвечивается Да. и не забит грязью. По-хорошему, конечно, его еще на мойку химическую. Но так как у нас данной услуги нету, поэтому выходим из положения как можем. Сейчас проверим, будет и греться или нет. И там уже будем понимать, что делать дальше. Сколько градусов? 90. Вертос у нас... уже не уходит. Вертос у нас 103, да, врубается? 102 на вес. Меньше. Меньше, Там да. до сотки вроде как не доходит. Просто машина приехала, она была уже на грани кипения. Она с включенным вентилятором не выключала его вообще. Мы только продули, почистили корщетка радиатор, она уже даже не включает вентилятор, температура не растет. Ей пока что хватает охлаждения так. Так что я думаю, ремонт удался. Ну, в идеале, конечно же, рекомендация владельцу все-таки Да. все это промыть. Да, это деньги, безусловно, но, опять же, это же Но все. если промывать, нельзя машину ставить бампер сейчас. Да. Надо просто накидывать радиатор кондей на место И и ехать, ехать да. сразу на мойку. Конечно. Там он просто две клипсы отстегивается и моется радиатор. Да, да. Так, ну а проблема у нас с этой Вестой следующего характера, как я уже и сказал. Что-то в системе ГРМ. Что-то где-то трет, что-то подплавилось, да? Ну, что-то там то ли с роликом, то ли с чем, потому что звук и трется ремень об кожу. Я понял. Вот пока еще снимаем, Посмотрим. будем посмотреть. Так, Алексей, а у тебя что за новый экземпляр? Средняя часть Глушитель? прогорела гофра и даже отвалилась. Ну, основная причина у нас, конечно, безусловно, это опоры, которые не держат этот агрегат моторный. Соответственно, из-за жесткой тряски гофра просто разбивается. Да. Ну и давайте посмотрим, что у нас по факту не видим. Ну, ремень смещен, здесь это вот ослаблен ролик натяжителя. Да, ремень, конечно, если вам видно. Вот здесь вот он как Ох, он протер. сместился, да, с этих со шкалов. Немножко пошеркал. Так, надо сейчас причину искать. Причину. Там вон стружки от пластика. Ну да. Ну, в общем, вердикт такой. Разрушилась помпа. Из-за этого все перекосило. Какой пробег у машины? Ну, 75, по-моему, 75. да. 10 тысяч назад меняли ГРМ. Насчет помпы не уверен, сейчас выясняю по компьютеру. В ту сторону. Так, ну, судя по всему, наши механики, наши специалисты в области отечественного автопрома разобрались. О, видишь, вот эти. О, не, очелнились. Ну вот это, а эти уже пошли. Не закрылся. И те не закрылись. Ну, а с какого хера? Так не должно быть. Дальше. Этот не зашел. Да, не зашел, видишь? Как-то с опозданием случается. Эти открытые, этот уже пошел. А это так и не закрылся. Угу. А у него сегодня день открытых дверей. У него уже 3 недели было. Сейчас нагрузится. Кто не понимает, что происходит, они по фазе должны закрываться Давай второй. в мертвую точку. Но они одни начинают открываться, другие еще не успели закрыться. Вот и, собственно, И они как-то эти. между собойчик у них такой вот. Не, ну хрен с ним с запозданием, ладно. Не очень, конечно, но бог с ним. Потому что он совсем не закрывается. В общем, вердикт. Гидрики. И вот таких ровно половина. В каждом цилиндре по одному, по два вот таких. Ну вот. Тоже кажется, что они просто из-за этого и были открыты. Она постояла, а они в одном и том же зазоре оставили ее. Не, смотри, он немножко двигается. Возьми другую. Где у нас не продавливается? Какой я не видел. Ну, по идее, должна работать. Угу. Уже не Угу. Значит. продавливается совсем. Угу.
Один подался, второй нет. Мгм. Тоже нет. Подавливается. Нет. Вообще нет. Вообще мертвый. И этот И тоже. этот тоже. Ну и хозяин подошел и сказал, что помпа тоже была заменена вместе с ремнем ГРМ. Ну, опять же, видимо, вопрос встает о качестве деталей. Потому что никогда ты не узнаешь истину. Я эти поставил на метки, а там не доходит. Ну и ремень как крутишь, а он так этот. 100 километров. Ну вот где шпонка, вот должна вот вертикально стоять. В общем, мы к чему это все? Качество деталей в современное время оставляет желать лучшего. Гейтсовский набор был. говорят. Гейтс? Ну, на Гейтс всегда были жалобы. То есть периодически они проскакивали, да, в общем-то, как и на все остальные бренды. Потому что если даже посмотреть любую информацию на том же драйве, одни хаят Гейтс, другие говорят, что Гейтс наоборот. Ну, в общем, те, кому повезло с Гейтсом, те говорят, что все хорошо. У кого что-то не получилось с ним, то, собственно, пишут плохие отзывы. То же самое касается и там и на комплектов. Не суть важно. Просто вся суть истории в том, что ты не поймешь, ты же берешь новый комплект, и на нем же не написано, что он через 10 тысяч может приказать долго жить. Мастер же этого не прочитает, на нем никогда не увидит. Поэтому все это, безусловно, выявляется только посредством эксплуатации. Ну и вот она, наша многострадальная. На что мы должны обратить внимание? Ну, видно, как крылатка несоосна. Ага. О, О, эти шарики, эти ролики различные. понятно. Так, ну и само собой разумеется, клиент сейчас установит полностью новый комплект. Он уже приобрел. Оригинальная прокладка. Друзья, поверьте на слово, лучше варианта нет. Никаких герметиков, ничего не придумывайте. Вот у нас всегда есть эти прокладочки, стоят копейки. Оптимальный вариант. Ну а на этом, друзья, у нас все. Подведем итог. На данном автомобиле мы сейчас произведем замену гидрокомпенсаторов. Также клиент заменит здесь ремкомплект помпы ГРМ и роликов. По этому автомобилю вы все только что все видели сами. Сейчас также все будет заменено. Ни одна машина у нас здесь не останется. Все сейчас соберем и отправим клиентов в добрый путь. Всем пока. Приезжайте в наш новый сервисный центр для Лада Веста на Химиков, дом 2.